Ребят, кто знает, почему стук в передней подвеске Шкода Octavia A7 рестайлинг? Вот на больших неровностях не так слышно, вообще даже не слышно. На лежаках бывает, когда резко заезжаешь, такой скрежет есть. И на маленьких ребристых поверхностях такой, как будто металл, тонкий металл бьется, металл об металл. Вот прослушивается такой небольшой треск.